темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в провода, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Разделяет любимая нас, и тревожная черная стель пролегла между нами. Верю в тебя, дорогую подругу мою, это вера. Спасибо! Встречаем Симон Левченко. Стихотворение «Его закрыли шар земной». Его зарыли в шар земной, а был он лишь солдат. Всего, друзья, солдат простой, без званий и наград. Ему, как мавзолей земля, на миллион веков, и млечные пути пылят вокруг него с боков. На рыжих скарах тучи спят, метелицы метут, грома тяжелые гремят, ветра разбег берут. Давным-давно окончен бой, руками всех друзей положен парень в шар земной, как будто в мавзолей.